Ага. Ага, хитрый. Там какая-то жопа стопудово. Потом мне обратно вытягивать мостик. Ну конечно, блядь, где ж ты тут заедешь? О, Минчик! Хуяся! Ну, можно и так! Руль стальной? Или нет? Там уже непонятно. Молодец! Что, жарко стало? Ну я уже заебался. Это еще только начало. Я уже хотел утекать. Это все хорошо шло. Бля, тут не чищено. Все, я заебался. Да. Раза. Я поснимаю. Я отдохну. Он тоже хорошо. Так. Не, он откручивается больше. Вот думал, все заметили, что ты. Ну да, согласен. Конь, бля!
Ну это только, блядь, полоска такое возможно. Видишь, уже опытный. Крыло сломалось. И потом вот это вот падение будет. Сейчас подъеду, сейчас подъедем. Бревно. Завези чуть-чуть, чтобы оно впритык заднее колесо было. Жука. Бля, зацепился. Ладно, пойду. Топчик. Кирилл, да. На тяге. Ударился и все, и встать. Не надо его больше. Ну я ж думал, он туда сейчас. Я только глаза поднимаю. Он сейчас туда должен, блядь. Молодец, только что-то не хватило. Молодец, вообще чё? Да, я уже нападаюсь тут, просто капец.
Нахуй я связался с вами, бля. Понравилось то бревно крестообразное? А я подъезжаю, такой, поднимаю взгляд, и там такой торчишь там, бля, внутри. Гаду! А-ля этот, как его, бля? Ну нахер, отец. Ой, блядь! О, нихуя себе! Какие потери? Потери рука. Не, все нормально. Нормально. Бля, ну ты так впечатался, пиздец просто. Он жестко впечатался, я тебе скажу. Блядь, и это сломало. А черный откуда пластик? Отсюда. Ну все, уже попадешь на заставку. Обратно отъедь на задний, развернись и похуярь туда.
Представь себе, сколько улезет. Вилли тренажер на балконе. Я там секундомер поставлю. Без рук давай. Без одной руки давай. Без двух. Без одной руки и ноги давай. Я, блядь, по лбу.